Я был штатным сотрудником компании, который попал в 2014 году так называемую реорганизацию, там, реструктуризацию и так далее. По сути, отказался писать заявление под собственному желанию и был сокращен по статье сокращения штата, по части 1 статьи 40. После этого я подал э, в суд, э, как бы пытаясь защитить свои права. Добиться правды мне только удалось спустя два года. Суд вынес решение отменить этот приказ, который прервал мой трудовой договор в 2014 году восстановить на рабочее место, выплатить за весь период прогула, так сказать, компенсацию в виде одного среднемесячного заработка. 3 числа явился к работодателю непосредственно на свое, как бы хотел вернуться на рабочее место. Подал заявление, в котором указал то, что там выполнение решения суда статьи 235 экзота, как бы прошу поновить именно на работе, на попередней посаде. 3 число, 4 число, ничего не произошло, то есть 5 числа э, у меня вообще забрали пропуск так как 3-4 я хотя бы перемещался по офису сказали иди забирай трудовую иди домой на сегодня э, получается если у нас есть решение суда которое отменило э, приказ о прекращении моего трудового договора то есть трудовой договор мы продолжает как бы действовать и согласно трудового договора я должен выполнять какие-то служебные обязанности, производить как бы работы в компании. Все, собственно, я сейчас и собираюсь сделать, проходить на рабочее место и выполнять свои непосредственные трудовые обязанности. Добрый день. Вот решение суда. Мне как бы необходимо пройти на рабочее место. Сейчас пройдите за стойку. Сейчас. Что ждать? А? Что ждать? Сейчас, подождите. Ну, сейчас. Назовите. На рабочее место 615 кабинет. Ну, как оказалось, печальный такой моментик прежнее мое место работы, то есть целый этаж, где оно было размещено, это 615 кабинет, сдан в аренду совершенно другой компании. Ну, врываться в кабинет, где сидит другая компания, смысла не вижу, потому что, оно как бы, причем компания к этим коллизиям Киевстара, то есть нас сейчас вышли опять в холл, ждем представителей, которые за полчаса не соизволили выйти. Пеляційним судом Дніпропетровської області було оголошено результативну та вступну частину рішення, згідно якого вирішено поновити Михайла Вадимовича Яценка на попередній посаді, а саме інженера першої категорії сектору планування мережі регіонального технічного центру міста Дніпропетровськ, технічного департаменту Київської філії. А Київську філію було закрито у 2014 році як відокремлений підрозділ компанії виконання даного рішення згідно даного рішення рішення суду є незрозумілим для прав Київстар, тож ми скористалися своїм правом звернутися за роз'ясненнями до апеляційного суду. Позвонив в поліцію нашу, так як по суті, ну, якби драться з охороною, ніхто бажання не має, охорона якби кричить без пропустка пройти незвал, отже, я визволив. Посему пройти нікуди, якби я вызвал наряд поліції. Інтерфейс поліції. Кому нам з ким пообщаться нам? По поводу подачи Да, это, это, Можно вот это вот Это, вот, это не в наших силах, это сотрудники средств массовой информации ну, у них. Отлично. Хочу, чтобы хотя бы во всяком случае вы объяснили, на каком основании человеку отказано в исполнении решения. Ну, я еще никого не кроме заявителя никого ну, не, я не слышал. слышал. Ему предоставлено временное, насколько я понимаю, ну, предоставлено ключ, ему выдают, временное место есть. Пойдемте покажу. Ну, пройти какая-то процедура, комиссия, инспекторы, там еще чего-то. Правильно? То есть сегодня принес, через 5 минут ты работаешь, так не бывает. Человеку нужен скандал. На должности вы восстановлены в любом Это случае. То, тоже что вы не имеете, ну, не имеете возможности выполнять свои функциональные обязанности по причинам от вас независимым. Нет ни этого факта, что вы сотрудник данной компании, вам начисляется заработная плата. Все, что от вас зависело, для того, чтобы обеспечить себе рабочее место какое-то, вы сделали, вы подали соответствующее заявление. По вине компании вам не предоставляется это рабочее место. Поэтому за невыполнение ваших функций, вами, никакой ответственности нести вы не можете. Спасибо И большое. И по данной ситуации мы сможем выступить, для, если в случае чего, дать пояснение, мы беседовали, данный факт доказан. Всего вам доброго, до свидания. Спасибо, Спасибо. большое. До свидания. На сегодняшний день решение суда апелляционной инстанции от 2 августа 2016 года имеет все шансы устоять, то есть не быть отмененным в дальнейшем решение высшего специализированного суда Украины. Нюанс с рабочим местом, которого нет, именно то, что корпорация указывает на то, что нет той должности и того отдела, на которое должно восстановить работника, может быть устранен путем разъяснения судебного решения операционной инстанции. Если же будет отказано в разъяснении, то корпорации, видимо, необходимо будет открыть дополнительное рабочее место создать для того, чтобы исполнить решение суда, дабы не наступала уголовная ответственность по статье 382 Уголовного кодекса Украины.